друзья! Я на огороде собралась сажать лук. Уже пора. Тянуть уже время уже нельзя. Поэтому я подготовила уже грядку сегодня. Ну вот, недавно закончила. Сегодня у нас ветер. Погода такая, как будто бы погода предвестник снега. Прохладно, уже небо затянуто. В общем, такая грядка. Сейчас вкратце расскажу. Я посыпала в каждую лунку мясокосную муку, горчицу и удобрения для луковичных, для цветов. Ну, для лука, чеснока и луковичных цветов. Каждую бороздку я понасыпала. Вот. Сейчас я полью, я разбавила фитоспорин. Сейчас каждую бороздку полью. Вот такую луковичку. Это покрупнее, но я ее посажу там уже в конце. Сначала мелкую буду сажать, а потом уже там в конце покрупнее. Я знаю, что крупные луковички стрелкуются. Но посмотрим, может на зелень пойдет весной. Так, на улице очень холодно. Передать даже не могу. Вчера замульчировала грядку чеснока. Вот, видите, травой накрыла. А сегодня утром выхожу. Здесь кругом иней, бело. Думаю, как раз вовремя я накрыла грядку. Горчица стоит, ей ничего не случилось, не замерзла. Так что сейчас я всю процедуру сделаю, полью, повтыкаю луковички и покажу, насколько у меня хватило или сколько у меня еще осталось. Посмотрим. Не получилось вам показать, что я посадила лук. Сколько там на грядку вошло. Сейчас покажу, сколько у меня осталось. Вот еще вот это вот осталось. Засадила всю грядку. Еще остался крупненький лучок и вот этот мелкий. Так что мне надо будет еще на одну грядку их сажать. Не получилось вам показать, так как пришлось по-быстрому досаживать и по-быстрому закапывать, так как пошел дождь. Я успела немножко вымокнуть. Вот с крыши капает. Вот. В общем, вы заметили, да, что льется. Так что сегодня уже чуть попозже. У меня еще там куча травы есть. Вилами мне муж сказал, натаскает на грядку. Ну, это немножко, чтобы я, говорит, не ходила. Это он уже сам может сделать. Понатаскать эту траву вилами, туда накрыть грядку. В общем, такие дела. Я капюшон надела. Ветер очень холодный. Руки замерзли. Ветер ледяной. Вообще. Еще и дождь. Как бы под утро все тут не замерзло.
Конечно, не хотелось бы заморозка, потому что мне еще лук досаживать. По прогнозу посмотрела, вроде бы как будет солнышко. Ой, но этот прогноз меняется каждый день. В общем, не знаю, как получится. Успею я досадить, не успею. Оставшийся лук. Еще договорилась с соседкой через дорогу. У нее есть навоз куриный. И не только куриный, она еще телят держит. Еще, говорит, такой навоз есть от телят. Говорит, приходите, забирайте. Говорит, я говорю, ну, у нас 2 ведра есть. Она говорит, какие 2 ведра? Тачку берите. Ну, мол, есть у вас тачка? На тачке повезете. Что там ведра эти? Под тяжестью навоза попереломаете. Тем более ведра пластмассовые. Я говорю, нет, тачки нету. Ну, тележки этой. Она говорит, ну, у меня нету. Ну, приходите, как тележка будет, так придете. Ну, пока у нас тележка будет, уже и снег выпадет. Замерзнет, там у ней навоз на улице. Замерзнет, не отдолбаешь. Ну, в общем, может быть, и ведрами потягаем. Ну, не знаю, как получится. Вот такие дела у нас сегодня. Вот. Ну, ладненько, на этом закончу. Уже замерзла. Сейчас пойду горячий чай пить. А вам всем удачи. Хорошей вам погоды. Всего доброго. Всем пока и до новых видео.